Приветствую тебя, коллега. Наверняка ты не знаешь, что у меня есть закрытая группа на Бусти. Здесь я публикую только концентрированную информацию. Есть закрытые видео для разовой покупки, есть подписки. В общем, ты можешь перейти, посмотреть и подобрать именно то, что тебе нужно. Ссылочку оставлю в первом закрепленном комментарии и в описании. Итак, коллеги, большинство из вас видит в стружке лишь отходы, мусор, которые нужно побыстрее убрать в ящик. Но для настоящего инженера стружка — это голос металла. Это самая точная диагностическая карта процесса, которая распечатывается прямо на ваших глазах в режиме реального времени. Сегодня мы научимся читать язык стружки. Чтобы понять, о чем она говорит, нам нужно заглянуть в все доли секунды, когда металл решается сдаться и превращается в самую стружку. Посмотрите на эти формы. Форма, толщина, цвет, насечки – это не случайность. Это результат колоссальных термомеханических напряжений. Правильно прочитав стружку, вы можете предсказать поломку инструмента, предотвратить брак и увеличить скорость обработки. Причем ее можно увеличить даже на треть, без единого датчика. Она расскажет вам о жесткости системы больше, чем любой паспорт станка. Но откуда берется это разнообразие форм? Чтобы ответить на этот вопрос, давайте виртуально уменьшимся до размеров атома и встанем прямо перед режущей кромкой. Вот он, момент истины. Резец врезается в заготовку. Перед его вершиной возникает чудовищная концентрация напряжений. Металл пытается сопротивляться, сначала упруго сжимаясь, но давление растет. Возникает комбинация напряжений сжатия и изгиба. В какой-то момент кристаллическая решетка не выдерживает, и материал начинает пластически течь, превращаясь в ту самую стружку. Это похоже на разлом земной коры. Но этот разлом происходит не в пустоте, он проходит через 3 жесточайших испытания, которые мы с вами назовем зонами. Любая стружка проходит через 3 зоны. Первая – первичная зона сдвига, где металл отрывается от основы. Именно здесь тратится почти вся энергия станка. Вторая зона – это трение стружки о переднюю поверхность резца. Здесь рождается дикое тепло. Третье – это контакт резца с уже обработанной деталью. Если вы понимаете баланс энергии в этих 3 зонах, вы управляете всем. Но долгое время мы заблуждались в том, как именно металл отрывается в первой зоне. Классическая наука десятилетиями учила нас модели Мерчанта. Металл сдвигается по одной идеальной прямой плоскости, как колода карт. Это красиво на чертеже, но реальность немного жестче. Современные исследования доказали, перед кромкой инструмента бежит опережающая микротрещина. И процесс резания больше похож на раскалывание полена топором, где трещина диктует правила игры. И именно от того, как ведет себя эта трещина, будет зависеть, какого зверя мы получим на выходе из-под резца. Природа подарила нам 4 основных вида стружки. Сливная, похожая на длинную ленту, спиральная, это в принципе на сегодняшний день наша цель и мечта, сегментная или зубчатая, жесткая и опасная, и, наконец, элементная, состоящая из отдельных кусков. Каждая из них – это симптом того, как именно ваша технологическая система справляется с нагрузкой. И чтобы понять, почему мы так охотимся за одним конкретным типом стружки, давайте посмотрим на то, как выглядит настоящий идеал технолога. Вот она, форма буквы S или шестерки. Короткая, стабильная, предсказуемая. Она идеально забирает в себя тепло из зоны резания, легко эвакуируется шнеком и не представляет опасности ни для станка, ни для работника. Если ваша стружка выглядит так, ваш режим подобран ювелирно, подача и стружколом на вашем инструменте работают в абсолютной гармонии. Но стоит вам чуть завысить скорость или упустить контроль пластичности материала, как этот идеал превращается в неконтролируемого монстра. Сливная ленточная стружка выглядит эффектно, словно блестящий серпантин.
Она образуется при обработке мягких пластичных сталей на высоких скоростях. Поверхность детали при этом обычно идеальная, но не обманывайтесь ее красотой. Она непрерывная стальная змея, убийца автоматизированных линий. Она моментально обвивает инструмент, патрон и саму деталь. И если вовремя не принять меры, эта красота приведет к катастрофическим последствиям, о которых будем сейчас говорить. Смотрите, вот во что превращается лента. Птичье гнездо, так это называют. Мертвый ком из металла, который блокирует подачу охлаждающей жидкости и царапает свежеобработанную поверхность детали. Станок начинает испытывать перегрузки, инструмент перегревается и ломается. Это результат полного отсутствия контроля над процессом. Неверный стружколом или слишком малая подача. Впрочем, бывает и совершенно обратная крайность, когда стружка даже не успевает стать лентой, рассыпаясь прямо у вас на глазах. Если вы точите чугун или бронзу, стружка не вьется, она крошится. Это элементная стружка или стружка надлома. С одной стороны, проблем с уборкой нет, она сыплется как песок, но этот песок говорит о прерывистом характере резания. Каждое откалывание кусочка – это микроудар по режущей кромке инструмента. Инструмент испытывает жесточайшие высокочастотные вибрации и быстро выкрашивается. Но настоящая физическая магия происходит, когда металл одновременно и пластичен, и невероятно тверд. Знакомьтесь, сегментная стружка. Посмотрите на этот пилообразный профиль. Она возникает при обработке закаленных сталей и тяжелых сплавов на высоких скоростях. Здесь материал не просто течет или просто ломается, он делает это циклически. Этот зуб пилы – следствие колоссальной борьбы внутри кристаллических решеток, когда металл буквально сходит с ума от давления. И чтобы понять этот феномен, нам нужно заглянуть внутрь этого зуба, туда, где физика меняет свои законы. Секрет зубчатой стружки в термопластической нестабильности. На высоких скоростях тепло не успевает уйти в деталь. Металл разогревается локально в узкой полосе между сегментами. Там происходит адиабатический сдвиг. Металл размягчается от температуры быстрее, чем упрочняется от деформации. Он буквально течет, как масло, разделяя более холодные твердые блоки стружки. Ярче всего эта убийственная для инструмента физика проявляется на материале, который применяется в авиации. Аэрокосмический титан. Легкий, прочный и абсолютно ненавистный для технологов. У него отвратительная теплопроводность. Практически все тепло остается в стружке и на кромке резца. Титан пружинит, изгибается, а потом дает ту самую пилообразную стружку. Инструмент изнашивается катастрофически быстро из-за локального перегрева. И все же, титан – это еще цветочки по сравнению со сплавами, где температуры достигают уровня плавления базальта. Жаропрочные никелевые сплавы, такие как инконель. Их создают, чтобы они держали прочность в турбинах реактивных двигателей. И они ведут себя также под резцом. Не сдаются до последнего. Сильнейший наклеп, чудовищная адгезия, металл приваривается к резцу. Формируется тугая сегментированная стружка, а инструмент работает в режиме локального ада. Но как вам управлять этой стихией? Главное оружие в руках технолога – это базовые параметры. Давайте начнем со скорости. Скорость резания – это главный регулятор температуры. Увеличивая скорость, мы меняем правила игры. На низких скоростях доминирует деформационное упрочнение. Металл твердеет, стружка рвется. Но стоит поднять скорость, и в дело вступает термическое размягчение. Металл плавится и становится податливым. При ультраскоростях меняется сам механизм разрушения. Но скорость решает не все. Чтобы сломать стружку и передать ей нужную форму, нам нужен совершенно другой инструмент влияния. Подача. Это толщина нашей стружки. Увеличивая подачу, мы делаем стружку толще и жестче. Жесткая стружка теряет гибкость. У нее увеличивается радиус естественного скручивания. Ей становится тяжело изгибаться, и при столкновении с деталью или резцом она трещит и ломается. Правильная подача – это залог получения короткой спирали.
Но даже идеальная подача бессильна, если на самом инструменте нет скрытого архитектурного шедевра. Да, мы поговорим про стружколом. Обычному глазу пластина кажется плоской. Но под микроскопом передняя поверхность резца — это сложнейший 3D-рельеф из канавок, бугорков и порогов. Это стружколом. Его задача — поймать летящую на него стружку, закрутить ее под экстремальнейшим углом и заставить сломаться от собственных внутренних напряжений. Правильно подобранный профиль решает 90% проблем с эвакуацией стружки. Однако иногда на этом рельефе вырастает незваный гость, который меняет всю геометрию. Нарост. Это налипший на резец кусок обрабатываемого металла. При средних скоростях стружка приваривается к кромке под гигантским давлением. Нарост берет на себя процесс резания. С одной стороны, он защищает сам резец или пластину от износа. С другой, он нестабилен, периодически срывается, унося с собой микрочастицы инструмента и уродуя поверхность деталей. Впрочем, иногда нам даже не нужно смотреть под микроскопом, чтобы понять, что происходит. Достаточно просто посмотреть на цвет. Цвет стружки — это наш бесплатный, безотказный цеховой пирометр. Тончайшая оксидная пленка меняет цвет в зависимости от температуры нагрева. Светло-соломенный – отлично, режим стабилен. Коричневый – нагрузка возрастает. Фиолетовый и темно-синий температура начинает зашкаливать за 300-400 градусов. Инструмент уже на грани теплового разрушения. А теперь представьте, что если бы мы могли не просто наблюдать за цветом, но и подавлять этот жар ударом такой силы, от которого стружка просто бы рассыпалась сама. Да, я говорю о СОЖ. Забудьте о вялых струйках эмульсии. Сегодня правит бал СОЖ высокого давления 70-100 бар и выше. Тончайшая струя бьет точно в корень стружки, создавая гидравлический клин. Вода не просто охлаждает, она работает как лом, принудительно отрывая и дробя стружку. А метод MQL, микросмазка туманом, дает идеальное скольжение там, где жидкость просто испарилась. Но как же контролировать процесс, когда станки работают без участия человека? В эру индустрии 4.0 оператору станка заменяют нейросети. Сегодня камеры высокого разрешения снимают летящую стружку в реальном времени, и алгоритмы глубокого обучения анализируют ее цвет в спектре RGB, толщину и шаг сегментов. Система без участия человека понимает: ага, оттенок стал синим, подача выросла, износ резца составит столько-то процентов, пора менять пластину. Но зрение — это не единственное чувство машин. Они умеют еще слушать. Когда рвутся кристаллические связи, металл начинает кричать. Мы это не слышим, но датчики акустической эмиссии улавливают высокочастотные волны. Каждая микротрещина в стружке, каждый скол на резце дает уникальный звуковой пик. Анализируя этот шум, система может остановить станок за миллисекунду до того, как сломается дорогостоящий инструмент или все оборудование. Но как ученые вообще узнали, что происходит в этой миллисекундной зоне обрыва? Пришлось пойти на крайние меры. Чтобы изучить формирование стружки, мы должны остановить время. Используется метод быстрого остановки. В процессе резания срабатывает пороховой заряд или мощная пружина, мгновенно отстреливая резец от деталей. Металл застывает в этом самом состоянии, в котором был в момент деформации. Полученный корень стружки распиливают, травят кислотой и кладут под микроскоп. И то, что мы там видим, полностью переворачивает наше понимание структуры металла. Под мощным электронным микроскопом мы видим поразительную картину. Исходные зерна стали ровными и спокойными, в зоне сдвига вытягиваются в иглы, а затем из-за бешеной деформации температуры распадаются на нанозерна размером в пару сотен нанометров. Происходит динамическая рекристаллизация. Мы не просто режем металл, мы на микроуровне перековываем его структуру. И эта измельченная нагретая стружка сегодня получает совершенно фантастическое применение. Мы привыкли стружку переплавлять, но это огромная затрата энергии. Сегодня передовые производства используют ССР – твердофазную переработку.
Прямо из-под станка стружку спрессовывают и продавливают через матрицу. Экструдируют при высокой температуре, без расплавления. Благодаря тому самому наноизмельчительному зерну новые детали получаются по прочности равными исходному слитку. Круг замыкается. Мусор становится золотом. И все это возможно лишь потому, что мы научились слушать и понимать язык стружки. У меня на этом все, друзья. Всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, переходите в Бусти и всем добра. Пока-пока.